На море можно будет потом прослушать там каким-то зарево нужно кстати выложить на ютуб это шевинген вот так вот выглядит побережье Денхага три дня до Хэллоуина. Так вообще получается, типа зарево, смотри. Ну, как бы, если смотреть через э, это, Обалдеть, какие волны. Оно, по ходу дела, раскачивается опять. Больше, чуть-чуть поменьше. А можно по краю пройти, на краю. Типа как бы смотри, на краю моря так ты пойдешь, смотри, это вот край. Вот Почему-то в эту сторону, когда снимаю, светлее Давай, давай, давай. Давай, давай. Поиграй с морем. Намочит тебе тапочки или нет, Да-да. У меня подошва немножко потолще. Вот она, сейчас. Вот эта волна сейчас придет. Достанет до нас, смотри. Не? Не, не достанет. Вот так, вот та идет, смотри. Вот та большая. Сейчас, по идее, должно нагнать. Вот, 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 вот. Давай. далеко отошли. Вот смотри, здесь как стенка. Крутяк вообще обалденно. А вон парниша смотреть, три пацана смотреть, на серфинге, видишь? Вон, раз, два, три, трое. Такое время, что такое, да, не в практике, практика у них, я думаю. Ну что?